Ну, советовать вам такое повторить или нет, даже не знаю. Вот посмотрите, сами скажете, имеет ли этот способ создания полок из мусора право на жизнь. Начинаем многосерийный фильм о том, как я делала ремонт в убитой ванне, бюджетно, но так, чтобы выглядело дорого-богато, и так, чтобы это было доступно для неопытных совершенно женских рук. Это место, здесь я планирую также сделать, точнее оставить полки, но полки будут выглядеть совсем по-другому. Итак, вашему вниманию первая серия «Полки из мусора за копейки». Это были просто куски фанеры, которые были изрядно поюзанные, перепачканные, естественно, деформированные. Нижний кусок, как вы видите, вообще полностью уже расслоился, и я его впоследствии использовала для тренировки, потому что делаю это все впервые, абсолютно. Сегодня вы увидите прям такой девочковый ремонт, потому что я не профессионал. Просто вот взбрело в голову сделать ремонт в ванне, в квартире, которую мы собрались с мужем продать. И он мне любезно разрешил потренироваться. И так как квартира на продажу, конечно же, мне бы хотелось сделать этот ремонт максимально бюджетно, но при этом реализовать все свои задумки. И здесь я решила использовать именно эти куски фанеры, в том числе. Ну и плюс нашла у себя на балконе еще парочку таких же. Сложность была в том, что полки должны быть в форме неравнобедренной трапеции. Эти куски фанеры, которые здесь лежали, они не были подогнаны идеально по форме. Как это правильно делать, я, если честно, не знаю. Просто на глаз проводила линии, подпиливала, прикладывала, снова проводила линии, снова подпиливала, пока полка не встала так, как надо. Но уже потом я поняла, что проще бы было взять листок бумаги, сделать шаблон и просто по этому шаблону напилить все эти куски. Ну, хорошая мысля приходит опосля. Ну, в итоге я таки подогнала эту полочку и уже по ней отпилила остальные. Но их в итоге тоже пришлось подгонять, потому что стены ужасно неровные, и форма каждой полки чуть-чуть отличалась. Полки мне захотелось сделать широкими, прямо на ширину вот тех боковых планок. Я купила дополнительно брусок и напилила торцы. Для распиловки я использовала стусло, которое нашла у мужа в закромах, и каждую планку напилила со скошенным углом под 45 градусов. Только зачем я это сделала, я понятия не имею, потому что, как уже говорила, полки имеют форму неравносторонней трапеции, и вот эта торцевая планка соприкасается с боковыми под разными углами, то есть их нужно было, по идее, тоже вымерить и выпилить под нужным углом. Ну, в общем, я решила оставить все как есть, потому что иначе бы мне бруска не хватило, пришлось бы покупать еще один. Ну, идти на рынок, тратить время, деньги. В общем, я же решила сделать бюджетный ремонт. Значит, будет так. Ну что ж, делаем примерочку. Практически идеально, если опустить некоторые нюансы. Теперь все это дело нужно собрать. Ну что, я наконец приступила к сборке полок. Первая уже готова, пришлось, конечно, помучиться, позвать на помощь мужа. Так как все-таки палки не везде ровные, не везде идеально друг к другу примыкают, пришлось выравнивать толщину. Здесь образовалась такая немаленькая щель, но в принципе не страшно, я это все заделаю, зашпаклюю, и будет все ровненько, красиво, аккуратненько. Так, ну что, пора приступить ко второй полке. А повозиться пришлось, потому что я не сразу сообразила использовать струбцину. Ну, конечно, я же делаю в первый раз, поэтому обязательно их используйте. Вот так прижимаем все элементы друг к другу, и можно спокойно присверливать. Чтобы шляпки саморезов не торчали впоследствии, сначала я более толстым сверлом просверливала углубление, и затем уже тонким сверлом делала отверстие. Я уверена, что любой мужчина мог бы запросто саморез вкрутить сразу, не проделывая предварительно отверстий, но мне, хрупкой женщине, это было не под силу. Кстати, шуруповертом тоже пользовалась впервые в своей жизни. Девочки, не бойтесь, оказалось, это не так уж и сложно. Дальше отмечаю на самих полках точками те места, где буду вкручивать саморезы. И по тому же принципу сначала толстым сверлом делаю углубление в этих местах, и затем тонким отверстие. После этого можно уже спокойно крепить на место.
вот, конструкция собрана, теперь можно грунтовать и заделывать дыры. Кстати, я думаю, особо зоркие, наверное, уже заметили, что к этому времени у меня уже был обновлен полностью змеевик. Вот этот старый советский змеевик, знаете, такой покрытый толстыми слоями, я даже не знаю, сколькими, вот этой эмали масляной. Я тут тоже вам покажу, как я это делала. Оказалось так просто, что я в таком приятном удивлении. Это самая была простая вообще моя работа. Поэтому присоединяйтесь, чтобы не пропустить. Буду рада очень всем. Так, ну что же, теперь мне нужно загрунтовать. Я уже обеспылила, смахнула грязь с полок. Буду грунтовать адгезионной специальной грунтовкой. И потом уже через несколько часов приступлю к шпаклевке. Использовала я акриловую текуриловскую грунтовку от Texaqua. Нам ее рекомендовали на курсе по перекраске мебели. Здесь ничего сложного, просто берем на кисточку и намазываем. Ну и остатки с кисточки размазала по стене, все-таки жалко смывать, дорогая штука. Но она у меня уже была, покупать не пришлось. Я думаю, что в магазинах можно найти и аналоги подешевле. Ну что, полочки загрунтованы. И теперь буду заделывать все щели, включая щели между стенами и полками. Ну и плюс подровняю вот эти вот торцы. Для этого я сейчас сделаю такую смесь специальную, очень прочную, уже проверено. Беру штукатурку, можно любую, у меня гипсовая. Добавлю к ней опилок. Опилки, кстати, у меня остались как раз от пиления полок. И столярный клей ПВА. Можно тоже любой, в принципе. Все это сейчас замешаем. Пропорции не особо тут важны. В любом случае можно добавлять одно другое, если как-то кажется, что слишком мало чего-то вдруг. Сразу много клея лучше не добавлять, лучше, если что, потом разбавить, иначе слишком жидко получится. Ну или если получится жидко, то тогда добавлять еще штукатурки или опилок. И начинаю замешивать тесто, такое, чтобы оно получилось консистенции, как мокрый комок глины, пластилин или тесто пельменное, кому как удобно, с чем сравнивать. Клей обязательно используйте тот, который предназначен для столярных работ, потому что другие виды ПВА клея такую прочность не дадут. Но здесь мне опять ничего не пришлось покупать, клей у меня уже был, штукатурка с прошлых ремонтных работ тоже, опилки, сами понимаете, бесплатно достались, ну а небольшой тюбик аналогичного клея всегда можно купить в пределах 200 рублей. И теперь вот этой массой буду заделывать дыры. Просто залепливать, как вот тестом или глиной. Когда она застынет, она получится супер прочная, тоже проверено. Настолько прочная, что ее вручную шкурить практически невозможно. Она практически не поддается шкурению. Покажу вам застывшие опилки. Это очень прочный получается материал. Там, где мне не хватило опилок, я использовала бумагу. Тоже все очень прочно получается. Ну и остатки клея, я его чуть-чуть разводила с водой. Сделала такую чашечку, потом ее буду дорабатывать, покажу, что еще может из этого получиться. Сейчас покрываю опять адгезионной грунтовкой эти стыки, и можно будет шпаклевать наши полочки. Ну и настало время выровнять полочки с помощью шпаклевки. Я использовала готовую акриловую шпаклевку, которая подходит в том числе для деревянных покрытий. Здесь тоже, конечно, пришлось повозиться, накладывать один слой, ждать, пока он высохнет, потом это все отшкуривать, снова накладывать шпаклевку там, где остались неровности, снова ждать, пока высохнет, снова шкурить, и так до тех пор, пока не получила желаемый результат. Скажу вам, что немножечко помучилась, конечно, я с этим выравниванием.
Плюс еще сами полки неровной формы, и шпателем особо не подстроишься. Но в итоге я поняла один принцип, который ускорил всю эту работу. Не нужно сразу пытаться выровнять всю площадь полки, если она вот такой неровной формы. Достаточно широким шпателем сначала одним движением выровнять одну сторону, затем дождаться, пока она высохнет, подшкурить все переходы и неровности, и затем тем же широким шпателем с другой стороны одним движением выровнять поверхность. То есть, по сути, работа всего в 2 движения, просто выждать время высыхания. Пока я до этого не додумалась, мне казалось, что процесс выравнивания просто какой-то бесконечный. Ну и вот что в итоге получилось. Здесь я уже полочки загрунтовала самой обычной акриловой грунтовкой глубокого проникновения, которую, кстати, тоже достала из стратегических запасов. И, как видите, к этому времени успела даже отштукатурить стены. Кстати, как я это делала, в следующих видео обязательно вам покажу. Аж целых 3 вида декоративного покрытия стен. Ну а после того, как грунтовка высохнет, можно приступать к покраске. Я использовала матовую акриловую краску для стен, специально предназначенную для влажных помещений, которую опять же нашла у родителей в остатках после ремонта. Она наберет окончательную прочность через 28 дней, и тогда можно будет даже мыть эти полки. Но я их все-таки покрою еще дополнительно лаком, на них будут ставиться предметы, будет дополнительная нагрузка, и думаю, что лак здесь не будет лишним. В общем, прокрашиваем все углы кисточкой. Лучше использовать синтетическую, если вы хотите прям гладкое покрытие. А остальную поверхность очень удобно красить маленьким валиком. Я использовала обычный, самый дешевый поролоновый валик. Если у вас есть велюровый, то, думаю, им будет даже аккуратнее все это выглядеть. Так, ну что, я довольна результатом, пусть где-то не идеально. Сейчас еще пройдусь 240-й шкуркой чуть-чуть и буду покрывать лаком. Это я сделала для того, чтобы убрать мелкие шероховатости, неровности и какие-то прилипшие соринки. Лак взяла вот такой, бюджетный. Брала чисто по отзывам на маркетплейсе, какой он будет в деле, без понятия. Вот заодно и проверим. А пока я покрываю полки лаком, давайте с вами подсчитаем бюджет. Сколько же у меня ушло на эти полочки. Учитывая, что лак я покупала не только на полки, но еще и на стены для дальнейшего ремонта в ванне, по сути, это вообще копейки. И, в принципе, не такая уж и сложная работа. Если захотеть, то можно справиться даже новичку, как я. Так, ну что, смотрите, закончила. В принципе, вообще внешне никаких изменений. То есть, как были матовые полки, так и остались. И как выглядит этот лак, ну вот, само покрытие, да, мне прям нравится. То есть, классно, не блестит, нет никакого блеска лишнего. Ну, супер. Вот эти места, на которых будет основная нагрузка, покрою в 3 слоя. Вот. Ну, а снизу, наверное, вот один оставлю. Один раз я уже покрыла так нормальненько. Думаю, одного раза сюда хватит. Ну, а здесь все-таки надо побольше. Посмотрим, как он будет служить. Покажу вам через полгодика хотя бы, что будет с этими полками. Ну, еще нужно будет вот эту стену мне потом красить. Здесь будет раковина, ее тоже буду покрывать всю лаком, когда докрашу. Ну, в общем, в итоге получилось, что получилось. В принципе, мне очень даже нравится, как это все выглядит, учитывая, что эти полки здесь стояли в некрашенном виде, просто обштукатуренном уже почти полгода, потому что я сделала их самыми первыми. И за полгода, несмотря на то, что мы пользовались этой ванной, то есть здесь было и влажно, и жарко, и сыро там, и так далее, с ними ничего не случилось. Появилось несколько трещинок кое-где. Всего, наверное, в паре мест, и то только на 2 полках, даже не на всех. Я их просто чуть-чуть подшкурила и слегка зашпаклевала прям на сдир. Все, то есть очень быстро это все убрала. И то потому, что мы постоянно сюда что-то ставили. Один раз даже поставили мокрую какую-то посудину, она, в общем, отпечатала там в штукатурке, ну как, углубления такие, отпечатались от дна. Пришлось тоже потом подштукатурить, собственно, ну, не надо было пользоваться, наверное, пока они не готовы. Вот, и вот сейчас я их покрасила, они приобрели такую матовую, приятную, бархатистую поверхность на вид. И, блин, мне кажется, это вообще прям очень здорово смотрится.
Поделитесь, пожалуйста, своим мнением, как вам вот это все. Ведь идея этого видео не столько в том, чтобы показать способ изготовления полок, а в том, что мы можем реализовать свои идеи, не тратя на них огромных денег, просто используя то, что находится под рукой. Ну и, конечно, если вы так же, как я, пьяны любовью к творчеству, то любое море задач вам по колено.